Карасик. Не везет тебе. Карасик. Карасика-марасика. И вот сидит. Я, блин, хотел мотыля поменять. Он сидит там. Карасик. О, трофей, бля. Механ жаль не видит. Монстр. О, бля, крупняк пошел, бля. Механ, айда помогай. Я не могу, у меня и на той удочке, и на этой. Ладно, второй ногой держу, короче. Короче, я не знаю. Я не успеваю. Чего-то дождался, тут нет. Ждет на второй мелкий какой-то. Время обед. Карасик что-то замолчал. На жареху наловили. Пока что. Народу тьма. Тьмущая. Меленький. Базаришь. Там кто-то путем вышел, я аж удочку из рук выронил. О, нифига себе, блин, я таких еще сегодня не ловил. Аж удочку из рук вывалилась, прикинь. Ну, блин, такой. По этим сегодняшним, каких я ловил, хороший. О, какой. Красавчик. Просто тупо решил поплавок приподнять, а там брррр. И ушел. Что-то думаю, дай-ка в лунку посмотрю. Там удочку уже в лунку, понял? Ты кто? Линь! Линь! Да! Да какой, блин, крупный, как живцовый карась. Офигеть. А я думаю, что за поклевка вообще дерзкая. Ленек. А заглотил-то, ё. Давай, расти большими силами. Да. Короче, чтобы утеплить палатку, надо заниматься вот такой хренью.
Утром взял снеговую лопату с собой. Михан говорит, зачем ты ее берешь? Снега же нету там на льду. А то, что с берега снег собирать, никто не догадался. Кто вообще на Ниве ездит без лопаты? Я вот всегда с лопатой на Ниве езжу. У меня снег пиздит, что ли? А? Лёх, ты у меня снег пиздит? Чтоб больше не ходить, да? Маленькая медь. А? Маленькая медь за лопатку. За лопатку. Чё, хватило? Есть. Живец. Потом это видос назову «Рыбалка с Миханычем». На живца. Рыбалка на живца. Просто рыбалка. На живца это у нас в том году было. 3 раза ездили уже. Опять карасей поймали. А сегодня вообще по красоте. Блин, смотри, Слышь? как давит. Смотри, как давит. Тихо, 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 тихо. Да ты меня поймал, блядь. Это не твое, блядь? Нет. Блин, а я думал, рыба моей мечты. Слышь, подожди, давай разберемся, чья рыба. Черная с мормышка. Нет. Крючок, если крючок, то мое. Так здесь у меня тоже крючок. Ну-ка, ну-ка. Подожди, не запутай. Подожди, А я думал, блин, нифига себе. остановись на мгновение, друг любезный. Я сам думал, блядь. Не, вообще грузил рядом, это возможно мое. У меня потому что прям близко. Смотри, какой грузин. Это мой. Да, конечно. Подожди. Блин, в натуре твой. Вот мой груз. Вон у меня, видишь, а у меня что-то вообще к крючку прилипло. Не надо мне гнать. Отдай моего карася. Ты его пересадил, я видел. О, смотри, какой нифига, у меня в палате такие не клюют. Ух ты, нифига себе, ты видал? Видал, как красиво. Красивый карасин. Ты видал эту штуку? Вот так вот, да, вообще. Хороший. Побольше даже чуть-чуть. Ну, как у тебя там эти, которые хорошие. Задрал кивок, но печку положил, подсекаю. Нету. Опускаю, опять кивок задрал, подсекаю. Ох ты мой красавчик. Да. Карасенчик. Карась. Короче, до обед нормально клевал, время 4. Нифига не. Карася вытащил. Миха, прикинь. Вообще не прошло и 4 часов. Ох ты, почти карп. Утро второго дня. Дня. Погода двигается.
еще больше. Интересно, столько рыбы здесь есть. Трофейный. Кабанчик, кабанчик. О, как он брыкается, как он пузатик брыкается. Не, сегодня нормально поклевал, я ж прям это... Нормально поклевал сегодня. Посмотрим сколько. Ой. На жарю хватит. Карасики, карасики. 20. Ну все, собрались домой. Рыбалка понравилась. Вон туда. Дрынь, дрынь. Михан, как рыбалка-то, Михан? Огонь. Огонь. Ну, поехали домой тогда.